Я пішов гулять. Віталік, а ти покушав? Мама, ну мені не 12 років, мені 30 є. От іменно, що не 12, а 30. А то 12 ти мог пойти і не кушать. А в 30 надо кушать, потому що неізвісно, коли ти вернешся. На, котлетки. Мама. Все, я пішов. Мусор винеси. Не поняв. Ти що, викинула мої солдатики? Віталік, ви вже завезлися черти. Та «То правильно, тому що це мертві солдатики. Вони погиблі в битві під диваном. Віталік, мені солдатики. Тобі вже 30 років, тобі жениться пора. Подивися, скільки прикольних тьолочок гуляє вокруг. Наприклад, Надя. Мама, бабі Наді 70 років, і вона прикована к постелі. Зато гуляй. не будет. Значит так, Виталик. А вот ты мне в ближайшее время женишься, что будешь пару луков, иначе я перепишу квартиру на сосед. Привет, Виталий. Привет, сосед. Виталий! Ты так делаешь? Голод арбуз. Наташа! Таша, Наташенька! Как же ж він її любить? А вона его тьху за лоха тримає, як чмошника якогось. Так він же такий є. Ну, в принципе, да. Эй! <реш> Привет! Можно? Привет. Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий Хатебек. Марина, Оля, Боже, Света, Катя. Ты не обидишься, если я тебе скажу, что мне нравятся парни в хорошей физической форме? Конечно, обижусь, поэтому лучше так докажи. А, ну, я уже сказала. Так ты что, получается, нет? Ну, получается, да. Да? В смысле, нет. Мне нравятся крепкие, потянутые парни. Вас, телочек, не поймешь. То да, то нет. Сами не знаете, что вы хотите. Привет. Меня зовут Виталик, а ты тренер? Здравствуйте, да, я тренер. Я хочу быть академическим. <свят> Таким же мощным? Не, губернатором Калифорнии. Шутка, шутка. Я дуже хочу сильно нравиться тёлочкам. От чтобы я підходив до ⁇ лочки в парке, только открывал рот, а она уже казала Лена. Чтобы я другий раз открывал рот, а она сказала «Можно и ко мне. То есть, э -э, я не понял, у вас проблемы с ⁇ тёлочками? Нет, целых проблемы со мной. Верный не может разглядеть во мне мачо. Ну, честно говоря, и я не могу рассмотреть у вас мачо. <Слышко> ну ладно, идите, переодевайтесь. Была на концерте Мадонны, кстати. Ну и шо? Она такая молодец, по не прыгая, как коза. А она, между прочим, твоя однородка. И шо? Не шо, а спорт и молодой любовник. она ну, понятно. Только uh -huh. в нашем возрасте уже проблемы со спортом. Ой. Тогда. <звук> Надеюсь, тут никто ничего не вкрадет. Привет. Можно я с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебе Стас. А можно я буду называть тебя Стасик? Если ты будешь называть меня Стасиком, я сломаю тебе руку или ногу. Или руку и ногу. Понял? знаю, где в женской раздевалке дырка. Да. Если что-то хочу увидеть в женской раздевалке, я просто захожу туда. А возьмешь меня в следующий раз с собой? Я бинокль возьму, да? Ну что, давай начнем с гантолей. Давай возьмем по 10. Ага, предлагаю по 50. Сколько? Ну, по 50 для храбрости и начинаем. Запомни, алкоголь враг спортсмена. Бери десятку и делаем мышцы груди. Нашу мини-грудь я шо, тёлочка? Ну тогда мышцы пресса. Не. Я думаю, что у каждого нормального мужчины должен быть маленький животик. Тогда тренируем кисти рук. Ну и детсы вы бачили, чтобы телочки обращали внимание на кисти рук. А на что, по-твоему, обращают внимание телочки? Послушай, упражнения для задницы есть. Но в твоем случае они до задницы. <реклама> Хорошо, Стасик, давай-давай. Привет. Ты что, новенькая? Да нет, я здесь вообще-то как уже полгода занимаюсь. Молодой человек, подайте вам ту гантельку, пожалуйста. Извини, малыш, у меня есть дела поважнее. Пока. Тасі, що ти сидиш, подай дівушки гантель. А ти знаєш, що у Сережа з третього парадного? 42 сантиметри. <ріцепс> <ріцепс> Надо узнать, що він делає сьогодні ввечері. <ріцепс> Дурненька чи що? Я про біцепс. Біцеп. Ну і я про біцепс. Давай все. Все давай. Давай, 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 все висит. Да. Давай, давай все. А больше нет. Хорошо. Ну что, кто есть смелый, кто поднимет? Нет. Слабаки. Молодой человек. Что же вы так неприлично откровенно смотрите на то, как я делаю это упражнение? Не, девушка. Это вы неприлично откровенно делаете это упражнение. Можно билеты продавать. О, торбешница приперлась. Ой, ой, была на рынку, так две последние гантельки отхватила. Ты что, культуристка? <гум> Та ні, я хочу грудь собі підкачати. Ай, Богдановна, на твоїм грудям уже нічого не поможе. <гум> ну, може, хочу частковому подобатися. У частковий доктор чи міліціонер? Обоє. <гум> Глубже спинку, глубже. Попу выше, хорошо. Стараемся, девочки, это для фигуры все. Для фигуры. И вот так ножку треба выше, молодец. Хорошо. Да-да, конечно же, на следующей неделе начинаем тренировки. Девочки, работаем, работаем, работаем. Активнее, активнее, активнее. тошенька попу, попу, повыше попу, молодец, умничка. Маденька, тянем ножку, тянем повыше, спинку прогибаем. Умничка, молодец, хорошо. Ага, у нас новенькая. После тренировки зайдешь ко мне в коптерочку. Повезло тебе. Он не всех к себе зовет. Ше непонятно, кому повезло. У меня секса дольше не было. Я помню, помню черные обои, белая, посуда, На шеуки двое. Что мы откуда? Откуда? Mm. Ну, конечно, лучше наше, чем это мудро. Хоть слова понятны. <звук> <Ой>. <звук> Трошки по бачи, трошки по Я люблю спорт. Привет! Можно с тобой потренироваться? Mm. Ну дай пару раз с ⁇ чё ты. Ай. О! Стасик, здорово. Слышишь ты? Я предупреждал не называть меня больше Стасиком. Я не помню, может, я предупреждал. Давай выпьем руку. Я не пью. Да я угощаю, я свой принес. Стасик, мне кажется, что тебе уже хватит. Ты уже накачался. Виталий, спортзал, это фигня. Вот таблетка утро, таблетка вечер, и через год ты Шварценеггер. Ух ты! Скажи, а какие побочные эффекты этих таблеток? есть? практически нет. Только от этих таблеток память ухудшается, и секса не хочется вообще. Что? А, эй, это все равно не грузит. Мини секса хочется всегда. О, Лена, привет. Тренер, мне надо опять крепких парней. Зачем? Я выпил хочу помахаться спорта. Ээй, эй, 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 -с -с, спокойно. Я, между прочим, в детстве ходил в карате. И сейчас буду в пасты и потерять сознание. Вон из спорта! Э, э, качок Иди. Слышал? По ящику передавала, что поездом панду сбила. А сколько она килограмм? Килограмм 200. Это еще через год, и я буду панду от груди жать. Аминокислоты, анаболики, добираем протеина. Бабушка, О. а в тебе анаболики свежие? Виталик, только с лаборатории. На, пробуй, пробуй, солнце. на. на. Привет. Помнишь меня? <реш> ну, мы-то с тобой два месяца назад по парку бегали. <реш> не знаю. Может быть, не помню. <реш> а, ну ты так изменился. У тебя такие руки, такая грудь. Может, познакомимся поближе? <реш> Мне это не интересно. Мы не пора. На тренировку. пока Правляться дуже в спортклубах дівшки на бігових дорожках. Вони такі стройні, потягнуті. І саме головне, коли підходиш до них знайомитися, вони далеко не вбіжать.